Резинку одеваю. Бачу, в наклоне. Мне надо сесть и взять, шукать ту резинку. А ты стоишь в наклоне. Нельзя так делать. Ты не так должна стоять. Ты должна сесть, не надо вот так стоять, напрягать. Ну, пока вони больні, надо... А я думала, наоборот надо. Нет, все надо робити ровно и не напрягаться. Штаны снимать сразу. В наклоні нічого не робити. Не стоять, не різати там капусту чи щось такое. Вот так вони готові. Посуду не мить, а якщо миєш, то так ровно все делаешь, не вот так. А, я понял, не нагинать их. Все, я понял. Вони поспалені зараз, поки мені так нельзя робити. Тихо, раз, не удастся там колени. Вот шея как поворачивалась хорошо, Ну, сделала, так и поворачивается. Но вправо лучше сейчас. Рывочек все равно есть. Во, ложим сюда. Ничего не закружилось, не завертелось. О, лучше стало, видишь? Затянуло до утра, но все равно не так. Вчера она вообще погано поворачивалась. Так, иди сюда. Ложимся так, оп. Да. Руки надо вот так подниматься. Хорошо, ладно. Ладно, давай, а ну-ка встань. Чуть поднимем выше, ну-ка ложись вот так раз. Да, вот так и лежи. Вот так и лежи. Хорошо. А синяки ж ты сама себе сделала, а не я. Не все. А що? От мене вже появилися синяки? Да. Не всі. А хто їх дивився? Я смотрела сегодня. Да. Отут були синяки. От Ну це тут да, да. тут маленькі. Да ничего страшного, я это не... А ти в той раз тебе ще більше синяки. Да. Зараз синяки будуть, поки не укріпляться ці самі мишці. Ну, не всегда так они есть. Я имею в виду, мишці розслабляться, сосуди стануть крепші, і синяків не буде. Ну це буде через, може, 5-6 сеансів. Може через 7. А може быстрее, не знаю. У каждого по-разному. Как у кого быстро восстанавливается. Ну, пока вони в спальні, вони хрупкі. Даже собака хвостом ударить і буде сильно. Да, у меня она такая есть. Ну, тому що це не тому, що ти спазмірована. Зараз полічимо, такого не буде. Потім буду жорстко робити масаж і не буде синяків. Тому що сосуди стануть не такими хрупкими. Ну, должно так бути. Краса. Що так болить? Не сильно. У нас, дивися.